Всем привет! Приехали уже на старт, я не стал снимать гостиницу и так далее. Сдали вещи в гардероб, сходили пописить. У меня еще чуть-чуть допить. Сейчас 8 утра. Сейчас мало людей здесь, и я тем более не в элитном кластере, так что 15 минут спокойно разомнусь, пойду сдам кофту и зайду в стартовый кластер. Самочувствие хорошее, идеальная погода, не идет дождь, всю ночь шел. Сейчас 10 градусов, просто идеально. Вот. Все, идем на старт. Давай, взаимно. Потому что 5 минут на 10 секунд здесь оставят. Ребята, 5 минут, и вы стартанете на самую длинную дистанцию. 42 километра. Удачи! Сейчас побегу. Алга, Борис! Алла Петров. Как ты? Готов? Готов. Надеюсь, эту же финишную арку с Мади пересечем. Вот они, самые мощные мальчики, самые сильные девочки в нашей стране. Будете сильно то же самое приветствовать. Ребята, танцуйте! Итак, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Первый км 4:02. Тут плюс-минус наша группа на 2:50. Кого-то подберем, а догонять навряд ли кто-то будет. Ну, тот просто опоздал на старт, он был в трейловых кроссовках, красавчик. Осет, блин. 5 км 20:01. Ровно. Ренас на 4,5 обогнал. Просто летит. Как стоять? Как бегущих медленно? Ага. Да, да. Обратно бежит Ренас. Никто, 42 бегает. Вам похож на 12? Видели кого? Да. Я думал, блядь. 10 км 39 минут 47. Вторая пятерка чуть быстрее, потому что со старта чуть горка была, плюс сам старт. Пока нормально, но это всего лишь 1/4.
15 км, Ага. 59-40, Ну пока запас хороший. 20 секунд. Пункт питания, гель. Лидер на 42. Я его не знаю. Тут большая пачка. Давай, давай, ребята! Леха, Миша, Егор и... Блин, забываю его имя. Батырау живет здесь, не ошибаюсь. Казах. Ну, 2 минуты пошло. На видео секунду между кадрами, а так 2 минуты проигрывают лидеру. Давай, Сула, красава! Сула на 2:30 бежит. Быстрее сейчас. А у нас? Не надо, спасибо. Удачи! 20 км, час 20:03. Я оставил ребят, чуть скинул темп, не хочу перегореть. Давай, Артур! Еще пачка. Давай, ребята! Час 24:07, 21 км. Что-то ветер в спину не дул, а сейчас в лицо дует. Горку вверх не чувствовали, может поэтому, но набор есть 50 метров. Так что надеемся и вниз будем чувствовать. Давай, Аза! Лучшая, давай, давай, давай! Айдана, первая. Ну ветерок, есть. 25 км. Я думаю, на аудио слышно, как ветер дует. Очень сильно. Час 40-30 секунд. Я надеюсь, там не будет дуть сильно. Темп упал. 4:10, 4:15. Два часа, 1 минута, 30 секунд, 30 км. Ветер очень сильный. Терпим. 35 км. 2 часа 24:03. По 4:25. Отстаю от плана на 3 минуты. Но ничего. «40 км. Час 47, 2 часа 47, 54. Из 3 выбегу, если судороги не пойдут. Но в принципе я должен добежать. Задолбал этот ветер, просто. Прям крик души. Вот и финиш.
58-15. 42, красава. 42, да. Тяжко слишком, я не был готов к этому. Бывает. Ветер всю трассу встречную. Поздравляю вас! Спасибо большое. Давайте я вас полечу, поздравляю. Медалью покажешь и все. Красавчик ты. Красиво.